Может, кто-то и не знает, что быть здоровым – это здорово. Но это не про тех, кто учится в средней школе номер 10 города Рубижного. Наши дети на практике осваивают этот лозунг, убеждая, что быть здоровым – это еще и весело, и интересно. Вот, казалось бы, утренняя зарядка в летнем пришкольном лагере – скука и рутина. Но не у нас. Наша зарядка интеллектуальная. Она на английском языке. Хотя какой же она еще может быть в школе с углубленным изучением этого самого языка? И старшеклассники, которые ее проводят, и младшие школьники, которые делают упражнения, так увлечены, что даже школьный пес Рыжик не может удержаться с удовольствием, прибегает на площадку, сидит, слушает команды на английском. Только вот, к сожалению, выполнять их не может. У него ведь только три лапы. Ну вот, например, футбол. Его любят все мальчишки и некоторые девчонки тоже. Это популярный и увлекательный вид спорта. У нас он иногда еще и веселый. Команда старшеклассников против команды малявок школы. Только вот узнать этих старшеклассников в день матча сложно. Ведущие футбольные клубы могли бы позавидовать их спортивной форме, которая буквально неузнаваемо преображает наших выпускников. На поле выходят казаки в широченных шароварах. Рядом с ними клоунессы в ярких париках. Неизвестно откуда, может, прилетела на зонтике. Появляется Мэри Поппинс. А вот кто-то хитрый прячет мяч под футболку, чтобы сорвать матч века. И, конечно, жара выдвигает свои требования. Время от времени нужна вода, много воды, чтобы охладить пыл соревнующихся. Свист, крики, смех ну и, конечно, Рыжик, который тоже умеет играть в футбол. Это не шутка, серьезно. Он играет то за одну, то за другую команду. Финальный свисток. Ура! Мирная ничья и коллективное фото на родном футбольном поле.